Он настоящий боец. Возможно, самый жесткий человек на планете. Он неоспоримый король в мире ММА, фанаты которого невероятны. Американский герой. Но с Рэнди не всегда обращались как с героем. Мне казалось, что меня недооценивали. Мой отец никогда не был рядом. К вершине ММА. Он был в нокдауне и в нокауте. Но Рэнди всегда возвращался, чтобы доказать экспертам, что они были неправы. Nothing to lose. Lead you to where you are today. I believe in storytelling. It's gonna make you a star. I'm still trying to figure that out. 25 августа 2007-го. Мандалей-Бэй, Лас-Вегас, Невада. 40-летний Рэнди Кутюр выступает против Габриэля Гонзаги, который младше Рэнди на 16 лет. Они бойцы ММА, кровавого спорта, в котором можно использовать все. В начале третьего раунда Кутюр сломал руку, но чудесным образом нашел способ победить. Он не остановился. Он его бросил и сломал ему нос. Победа закрепила Рэнди в качестве самого волевого чемпиона. Он знает, как психологически сломать человека. Каждый боец имеет предел. И похоже, что Рэнди всегда находит этот предел. Он использует силу воли на своих соперников. Пожалуй, лучше, чем кто-либо в истории. Но жизнь Кутюра не всегда была такой гладкой. На его пути к славе были множество препятствий. Рэнди Кутюр родился 22 июня 1963 года в Эвере, штат Вашингтон. Он был старшим среди 3 детей в семье. Ситуация в семье была напряженной. Эд ушел в 1966 году. Рэнди пришлось становиться мужчиной в доме. Моего отца не было рядом. Он никогда мне не содействовал. Его матери, Шерон, было трудно содержать Рэнди и его 2 сестер. Моя мама усердно работала. Она работала на более чем одной работе. Если нам что-нибудь было нужно, она находила способ найти это. Несмотря на то, что она работала бухгалтером в местной таверне, она всегда находила время для детей. Она знала, что спорт может научить ее детей дисциплине, которая им была нужна. Мама подталкивала всех нас, но особенно меня, в спорт, чтобы мы были заняты. Я занимался каждым доступным спортом в школе. Домашняя жизнь строилась на домашней работе после школы, тренировках и постоянными играми на выходных. Рэнди был успешен в школе и на поле. Он был хорошим учеником. Он был хорошим ребенком. Он всегда был лидером. Любил собрать толпу вокруг себя. Хотя Рэнди попробовал множество видов спорта, он нашел свою страсть в борьбе. Я выиграл первое место. Положил пацана на лопатки, захватив его за шею. Поступая в среднюю школу, он увидел знакомое лицо. Один и тот же человек, который все это организовал, был учителем физкультуры и тренером по борьбе. Он меня помнил с того турнира и сказал мне: «Мы начинаем в понедельник, увидимся». Это то, что Рэнди было нужно. Несколько навыков и опыта Рэнди возмещал силой воли и решимостью. Его тренер стал для него примером, который ему был нужен. У него было стремление, которое тренеры ищут у молодых ребят. У него было хорошее отношение к делу, самодисциплина. Он не знал, что означает сдаться. Несмотря на самоотдачу, Рэнди не смог попасть в команду в 158 фунтах. Кутюр отказался проигрывать. Он пошел в тренажерный зал с еще большей решимостью. Он пошел в следующий дивизион, а затем в следующий, пока он наконец не получил место в команде в 178 фунтах.
Это было важно для него. Он сильно хотел попасть в команду, для чего перешел на 2 весовые категории вверх. Не просто перешел, но и отлично там выступал. В 8 классе Рэнди всем показал, выиграл чемпионат штата и был самым популярным спортсменом в школе. И в этом году он положил глаз на новый приз — Шерон Кума. Я пригласил ее на школьные танцы, и она отказалась. Потом я попросил еще раз, и мы пошли на свидание. После окончания школы пара провела лето вместе перед тем, как разойтись. Шерон пошла в университет Вашингтона, а Рэнди пошел в университет Вашингтон-Стейт. Он и не представлял, как его жизнь вот-вот перевернется. Мне позвонили через 3 недели насчет учебы в Вашингтон-Стейт. Шерон была беременна. Рэнди знал, каково это жить без отца, и он не хотел поступать так со своим ребенком. Когда я узнал, что у меня будет ребенок, то я не хотел быть как мой отец. Поэтому я должен был быть уверен, что сделаю все необходимое, чтобы не быть как мой отец. Они поженились, когда Шерон было 19, а Рэнди все еще 18. Райан родился в следующем августе, когда Рэнди закончил школу. Будучи подростком и имея 1 семестр университета за пазухой, Рэнди покинул Вашингтон-Стейт. Что 18-летний ребенок может сделать? Он нашел работу на поле для гольфа, но денег было недостаточно. Рэнди нужна была материальная стабильность и очень быстро. Когда Рэнди услышал, что в армии предлагают $5000 за подписание контракта, он знал, что это ему нужно было. Я интересовался в полетах, хотел быть в воздушных войсках. Но больше, чем просто угождение страсти, была нужда в деньгах. Поэтому в 1982 году, в 19 лет, Рэнди подписал контракт. Это давало Рэнди большую возможность, которую он не использовал. Летом 82-го борьба была у Рэнди на последнем месте. Отличный школьный борец пошел в армию США. Он женился на своей школьной подруге, и у него родился сын, Райан. Рэнди был отправлен в Германию. Затем он нашел жилье для своей семьи в неблагоприятном районе. Это было все, что Рэнди мог себе позволить. Но его судьба приготовила еще один неожиданный поворот. Я был там около недели, работал в тренажерном зале. И лейтенант спросил меня, боролся ли я. Не знаю, зачем он спросил, потому что я никогда об этом не говорил. Я сказал, да, я боролся в школе. Было несложно убедить Рэнди стать частью команды. Тренировки проходили в местном зале. Мы ходили в этот немецкий зал по вольной борьбе 2 раза в неделю. И затем я боролся за эту немецкую команду. В школе Рэнди выступал по вольной борьбе, где разрешены ее захваты и проходы в ноги. Но в армейском турнире его имя перепутали, поместили в соревнования по греко-римской борьбе, по правилам которой Рэнди никогда не выступал и не тренировался. Греко-римская основа в захватах туловища. Нельзя проходить ноги. Нужно просто входить в клинч и бросать соперника. Они сказали, ты в списках, ты будешь бороться или нет? Я сказал, хорошо. Я вышел, и не знаю, как я выиграл. С того момента Рэнди выступал в греко-римской и вольной борьбе. Он выиграл местный чемпионат и поехал на чемпионат Европы, где он занял 1-е место в вольной и 2-е по греко-римской борьбе.
Но Рэнди поднял планку еще выше. В армии выиграть международные чемпионаты на высоком уровне, он понял, что он однажды может выступать на Олимпиаде по греко-римской борьбе. Я представлял себя на Олимпийских играх. Это когда мечта начала формироваться. Если ты олимпиец, это наивысший уровень, по которому мы можем определить свою успешность. Это знак почета, если соревновался на таком уровне. Соревноваться на таком уровне может потребовать больше времени в зале и в отъездах. Даже когда Шерон родила второго ребенка, то постоянные тренировки отразились на семейной жизни Рэнди. Это окажет влияние на любые отношения. Если вы долго не видитесь, то вы расходитесь в разные стороны. В 1988-м, когда проходил отбор в Олимпийскую сборную, Рэнди продлил свою службу в армии и переселил семью в США, чтобы лучше подготовиться. Рэнди начал тренироваться упорнее, чем когда-либо. Он был приглашен на Олимпийский отбор по греко-римской борьбе. Тренироваться для подготовки к Олимпиаде – это серьезное дело. Он встречался с лучшими, с участниками и выпускниками университета. Обычно у вас есть группа борцов, которые смогли показать талант и навыки в спорте. Лучшие едут на Олимпиаду, второй лучший остается дома. И это то, что случилось с Рэнди. Рэнди не воплотил свою мечту. Это было огромное разочарование. Это была его цель и мечта, чтобы выступать на Олимпиаде. И это разбило ему сердце. Но полученный опыт сделал Рэнди одним из лучших проспектов для университетской борьбы. И поскольку его служба в армии подходила к концу, у Рэнди появилась новая возможность. Мне позвонили тренеры из вузов. 6 лет спустя, как он бросил учебу, чтобы обеспечить семью, 25-летний Рэнди опять пошел учиться. В этот раз в одной из лучших команд по борьбе, в университете Оклахома Стейт. Я был там летом 88-го, и там тренировались 5-6 ребят, которые потом выступали на Олимпиаде. Это была мечта. Это было хорошее место для тренировок. Вначале это был сложный переход. Занимаясь греко-римской в армии и теперь возвращаться в вольную. Но с той работой, которая проделалась в Оклахома Стейт, это был легкий переход. И затем у него был большой успех в университетской борьбе. Но переход из другого вида борьбы была не единственным препятствием. Тренировки и развлечения с ребятами на 4-5 лет моложе отразились на браке. Я вел двойную жизнь. Когда мы были в поездках, то я был в компании с ребятами. Но дома он был преданным отцом. Он нам уделял время, когда был дома. Играл с нами. В Оклахома Стейт он сделал шаг вперед. Он был три раза он входил в 8 лучших борцов страны. И закончил свой последний год, занимая первую строчку в рейтинге в 190 фунтов. У него была хорошая техника. Он был старше и более зрелый, чем ребята, потому что он провел 6 лет в армии. После выпуска он опять захотел попасть на Олимпиаду. В 92 году в Барселоне. Рэнди был фаворитом на попадание в сборную. Он побил Майка Флойда, который занял 2-е место на чемпионате мира. Это сделало Рэнди фаворитом в отборах в 198 фунтов. Но с попаданием на Олимпиаду на кону произошло невообразимое. Он пошел на отбор, опять встретился с Флойдом, которого выиграл 2 раза до этого, и проиграл 2 схватки из 3. Мечты Рэнди были разрушены во 2-й раз. Когда от меня ожидают победы в чемпионате страны или попадание в сборную, и заканчиваю 2-м. Не мог проявить себя в таких ситуациях. В 92-м Рэнди принял работу в качестве помощника тренера в Орегон Стейт. Рэнди думал, что переезд на северо-запад, где они с Шерон выросли, поможет их браку. Я переехал в Орегон Стейт тем летом, когда брак начал портиться.
В Корвалес Рэнди подружился с тренером по волейболу, Тришей Беккер. Их офисы были рядом, что повело к обедам вместе и затем к большему. Отношения с Тришей начали развиваться. Шерон с детьми переехала в Сиэтл. Рэнди остался в Орегоне. Было очень тяжело без детей и семьи. Для Рэнди это было черные дни. Человек, который обещал быть с детьми, теперь просто иногда с ними виделся. Видя эмоциональный стресс, через который они проходили, и видя, как все обернулось, было очень пугающе. Но все стало еще хуже. В 96-м Рэнди снова не попал в сборную в третий раз. Я был расстроен тем, что не попал на Олимпиаду. Большинство бы сдались после первого или второго раза. Это о чем-то говорит. Он вдохновляет для других, он не знает слова «сдаться». Опустошенный, а теперь еще и в разводе, 34-летний помощник тренера не знал, что будет дальше. Ему нужны были перемены, которые ждали его в клетке. В 96-м Рэнди был 3 раза в топ-8 в стране и чемпионом в армии. Мечты стать олимпийцем были разрушены 3 раза, а его подруга детства покинула его, узнав о другой. Но судьба Рэнди сделала новый поворот, когда он увидел бои в записи. Один из бойцов был бывшим соперником Рэнди. Я смотрел запись и сказал: «О, я учился с ним в универе». Это был Дон Фрай. Но Дон Фрай не боролся. Он выступал в новом виде спорта под названием ММА. Рэнди ничего подобного раньше не видел. Ты мог хватать за волосы, бить головой, бить коленями соперника в партере. В ММА бойцы из лучших дисциплин: тэквондо, карате, джиу-джитсу, кикбоксинг. Тогда из ограничений были только удары по глазам и нельзя было кусаться. Перевод и озвучка специально для mmaboxing.ru. Самые свежие новости мира ММА и бокса, а также эксклюзивные статьи и интервью со звездами спорта. Всегда стоял вопрос, кто выиграет, боксер или каратист. Тогда ММА была подпольным спортом, который больше ценился за пролитие крови, чем за уровень мастерства. Люди привыкли смотреть на ударные виды спорта или борьбу, а к такому они не привыкли. Этот вид спорта мог дать бы борцам заработать. Это подходило соревновательному духу Рэнди и его кошельку. Ребята могли зарабатывать, используя свои навыки борьбы. Рэнди думал, что нахождение в топ-8 страны даст ему место в любом турнире. Но UFC решила по-другому. Они решили, что у них уже достаточно борцов, и отказались. Но через пару недель двери октагона снова распахнулись, когда один из бойцов травмировался. Я слышал, что они говорили с Рэнди о возможном бое. Мне было интересно увидеть борца такого калибра. Не имея опыта, Рэнди был большим андердогом. Его соперником был 135-килограммовый боксер и борец Тони Холма, который сказал, что дает Рэнди руки. Я не видел эту запись до боя.
Моя мама увидела и сразу начала плакать. Еще до начала боя Рэнди знал, что это будет отличаться от всего, что он когда-либо делал. Я посмотрел через клетку и увидел 135-килограммового парня без майки, с татуировками. Я не знал, что делать. Что он сделал, так это покинул Атланту победителем. Чтобы победить удушением сзади, Рэнди понадобилось меньше минуты. Он нашел новую карьеру и вскоре новую жену. Тем летом он и Триша поженились. Жизнь Рэнди начала налаживаться. В боях Рэнди всегда был андердогом, и каждый раз он удивлял промоутеров неожиданной победой. Его стали называть The Natural, что означает приспособляемость Рэнди к любому стилю боя. Победы Рэнди дали ему шанс с боя с Виктором Белфортом, ударника с черным поясом по бразильскому джиу-джитсу. 19-летний Белфорд был королем ММА. Многие не давали Рэнди шансов. Все думали, что Виктор уничтожит Рэнди. Это было во времена, когда Виктор был непобедимым. И снова все ошибались. За 8 минут Рэнди уничтожил Белфорта серией апперкотов. Виктор был одним из самых талантливых ребят из тех, с кем я встречался. Победа над ним делает этот бой особенным для меня. Несмотря на то, что его соперники были моложе, сильнее и быстрее, воля к победе все это возмещала. Я думаю, это дало возможность для дальнейшего развития карьеры. Он использует ум, где физически проигрывает. Он находит способ заставить людей драться по его правилам. После 7 месяцев с первого боя непобедимый Рэнди Кутюре побил кикбоксера Мориса Смита за титул чемпиона в тяжелом весе. Но вместо празднования победы он поссорился с руководством UFC. У меня был контракт, в котором говорилось, что они мне заплатят определенную сумму. Потом они сказали, что не могут столько заплатить, и предложили мне меньше 1/3. Организация сбавляла обороты, теряя всех, от журналистов до бойцов. У спорта было тяжелое время в США. ММА было убрано с платных трансляций и было запрещено во многих штатах. В Японии ММА, сумо и бейсбол очень популярны. Рэнди оставил пояс UFC и поехал на восток. ММА до сих пор популярна в Японии. Рэнди сказал: «Эй, я должен кормить семью, а это то, чем я хочу заниматься». И он решил соревноваться в Японии. Против высокого уровня в Японии Рэнди потерпел свои первые поражения. Но тем самым он оттачивал навыки и был известен за свой дух. Несмотря на свою успешную карьеру в ММА, Рэнди не мог оставить свою олимпийскую мечту. В 37 лет Рэнди снова захотел выступать на Олимпиаде. Я провел 1,5 года, уделяя особое внимание борьбе, пытаясь попасть в сборную 2000 года. Я понял, что это был мой последний шанс. Рэнди положил сердце и душу в подготовке к Олимпиаде. На отборе он снова боролся хорошо, и снова этого было недостаточно. В 4-й раз у него не получилось. Это, может, и была неудача, но люди начали видеть его характер. Он продолжает вставать и бороться. Даже если бы я попал на Олимпиаду в 2000 году, я был бы доволен и решил бы отдохнуть. Не был бы так мотивирован для дальнейших выступлений.
Навсегда забытой олимпийские мечты. Весной 2000 года Рэнди вернулся в ММА. 17 ноября того же года Рэнди дрался за титул, который он оставил 3 года назад. Его соперник тоже топ-8 в стране по борьбе, и чемпион в тяжелом весе UFC Кевин Рэндельман. Я никогда не дрался с борцом, который мог бы положить меня на землю. Рэндельман доминировал в первых 2 раундах. Но в 3-м раунде Рэнди выиграл ТКО серией ударов в углу клетки. Я выживал в первых 2 раундах, и он не смог пережить 3-й. Он снова выиграл титул UFC во 2-й раз. В 37 лет Рэнди стал первым 2-кратным чемпионом. Но недовольство работой UFC вскоре перевернуло его карьеру. Я надеюсь выйти победителем. В 2000-м 37-летний Рэнди Кутюре был на пике. Несмотря на непопадание в сборную, Рэнди стал первым в истории 2-кратным чемпионом UFC. Он видел в поражениях в отборочных боях за попадание в сборную мотивацию, чтобы быть на том уровне UFC, на котором он сейчас. Поэтому, возможно, это лучшее, что с ним происходило. Но новое руководство UFC хотело поменять свой имидж, и они начали продвигать молодых бойцов. Например, следующего соперника Рэнди, 27-летнего Педро Хиза. Рэнди был андердогом на UFC 31 против Хиза, потому что у Хиза был рекорд 11-1 в последних 12 боях, и он завершил 10 поединков. Он был хорошим ударником с хорошей защитой от тейкдаунов. 4 мая 2001 фанаты в Атлантик-Сити увидели один из лучших боев в истории ММА. Ударник Хиза против борца Кутюра. Рэнди выиграл первый раунд, и я хотел остановить бой. Затем во 2-м Педро чуть не нокаутировал Рэнди. Это была 5-раундовая война. Он получил больше повреждений, чем в любом другом бою. Он ударил меня 13 раз в переднюю ногу, и она стала черной и опухшей. Я не мог ходить нормально около 3 недель. Несмотря на победу единогласным решением судей, никто в UFC не был доволен исходом боя. UFC не хотели Рэнди в роли чемпиона. Они хотели слить его, и они вложили много денег в Педро Хиза. Меньше чем через 6 месяцев после боя UFC попросили реванш. У меня было чувство, что меня сбрасывают со счетов. Это 37-летний спортсмен, он слишком старый. На 2-й бой Кутюр вышел андердогом и снова доминировал. Коронные сайт-кики не справились с мастерскими тейкдаунами и ударами в партере Рэнди. В 3-м раунде Кутюр был сверху и избил Хиза. Во 2-м бою он уничтожил Педро, легко побил его. Если UFC хотели избавиться от него, то у них плохо получалось. Они были бы счастливы, если бы я проиграл им, и им бы не пришлось заключать со мной контракт. Победа Рэнди закрепила его в роли неоспоримого чемпиона. Он был все популярнее с ростом количества болельщиков в спорте. Рэнди был настоящим. Фаны видели эту скромность, класс. Он не строил из себя непонятно кого. Он просто обычный парень. Далее шли такие соперники, как Джош Барнетт, убийца с лицом младенца. 24-летний Барнетт весил на 18 килограмм больше Рэнди. Он остановил Рэнди во 2-м раунде, техническим нокаутом.
Я проиграл свой бой Джошу Барнетту. Было много разногласий по поводу этого боя. 2 недели спустя выяснилось, что Барнетт дал положительный результат на стероиды. У него забрали пояс и предложили его Рэнди. Но Рэнди отказался. Он хотел драться за него. Я не могу просто принять его. Я буду драться. Они поставили меня и Рика Родригеса, и победитель будет чемпионом в тяжелом весе. Рэнди был хорош в начале боя, но рост Рика и его габариты дали о себе знать. Родригес, пользуясь весом, вымотал Рэнди, перевел Рэнди в партер и остановил его. Последний удар был локтем в глаз, который сломал маленькую кость, которая поддерживает глаз. Очень опасная травма. Я впервые услышала, как кричит Рэнди в клетке. Пока Родригес давал интервью после боя, команда Рэнди отвезла его в больницу. На одной стороне был Рика Родригес, счастливый, а на другой Рэнди, которого увозили в больницу. Поврежденная орбитальная кость потребовала бы несколько операций, чтобы убрать раздвоение, которое она вызывает. Было тяжело видеть его. У него долго было раздвоение в глазах. Впервые я переживала за него. Having any kind of permanent damage. That's the first time he'd gotten anything other than black eyes or random bumps and bruises. Когда Рэнди восстановился, аналитики говорили, что он уже не сможет выступать, так как спорт вышел на новый уровень, что пришло время уйти. Даже Триша и дети уговаривали его уйти. Но Рэнди был не готов. Нельзя было говорить ему, что ему следует или не следует делать. Если он убежден, что так лучше, то он так и сделает. Прошло почти год до того, как Рэнди смог выступать снова. И когда он вернулся, то дрался против одного из лучших бойцов UFC. И снова Рэнди был андердогом. — 2003 год был годом перемен для Рэнди. Теперь у 40-летнего, восстановившегося после травмы глаза, Рэнди было неопределенное будущее. Триша была беременна, и у Рэнди было несколько возможных вариантов. Но у Рэнди была идея сменить весовую категорию. Он не хотел уходить. Рэнди ученик. Если он видит, что дивизион слабый, и он может там выступать, то он так и сделает. UFC свела Рэнди с Чаком Лидделом, одним из лучших бойцов в мире. 34-летний Лиддел выиграл 10 боев подряд. Он был крупным фаворитом. Опять меня сбрасывали со счетов. Рэнди не давали шансов. Он выучил своего соперника. Во всех боях соперники давали Чаку много места для атаки. Рэнди сказал, что будет сближаться с Чаком, и ему все равно, будет ли он нокаутирован. Он так и сделал. Кутюре обменивается ударами. Лиддел начал отходить и не знал, что делать. Это вывело его из равновесия. Стратегия Рэнди сработала. В третьем раунде он повалил Чака и выиграл ТКО. Он выиграл пояс. Теперь он чемпион в двух весовых категориях. Первый в истории. Этот бой просмотрело много людей, и это помогло обогнать бокс в популярности и просмотрах. И это поставило Рэнди и UFC на вершину спорта. Андердог Рэнди становился суперзвездой.
В нем есть что-то особенное. Чем отличается американский герой? Он скромный. Если кому-то можно было быть не таким, то это Рэнди. Он не болтает лишнего. Уважительный. Такой герой американских фильмов. У него всегда получается, когда от него не ожидают. Иронично, но когда его спортивная жизнь была на подъеме, его личная жизнь была на спаде. Хоть он и получил уважение как боец, его отношения с Тришей подходили к концу. Я был борцом в 96-м, когда мы познакомились, но она ожидала, что мы поженимся, я перестану выступать, и мы будем вести нормальную, дома по выходным, вечером ужин, жизнь. Home on the weekends type of a relationship, and for our own personal needs and wanting to start a family and wanting to kind of settle down and be competing and traveling and doing all the other things I needed to do to fit where she saw us going. And then I think that created some resentment and some animosity that we never really got over. Randy struggled to keep his marriage together, raise 3 children, and maintain his Рэнди stature было as a тяжело сохранить professional брак, fighter. вырастить 3 детей и For the показать first высокий time, уровень в спорте. his heart and mind were not in the Впервые его game. разум и сердце были вне игры. Так нельзя. Если будешь драться, то нужно на 100% посвятить себя этому. Концентрация – это лучшая защита. Без этого боец оставляет себя открытым для атаки. Рэнди это выяснил 16 апреля 2005 года в реванше с Лиделлом, в котором Рэнди проиграл нокаутом и остался без титула. Я не думал, что Рэнди может упасть в нокаут. Каждый может быть нокаутирован. Если тебя ударили в нужное место, в нужное время, под правильным углом, ты упадешь. 9 месяцев спустя Кутюра и Лиделл дрались в 3-й раз, и в последний. Более 400 тысяч болельщиков включили телевизор, и это принесло $3,3 миллиона. Во втором раунде Лиделл нокаутировал Рэнди снова. Даже преданные фанаты начали сомневаться в Рэнди. Из-за проблем с браком Рэнди решил, что победа или поражение, он уйдет после 3-го боя с Лиделлом. В 3-м бою с Чаком, смотря на лицо Рэнди, можно увидеть, что он уже не тот. После боя он заявил об уходе. Все были в шоке. Я шла за Рэнди, когда мы покидали стадион, и люди вставали с мест, чтобы дотянуться и потрогать его. Ожидаешь победы? Этого не произошло. Я ему сказала, что несмотря на поражение, он все равно победитель. Казалось бы, Рэнди ушел, но как всегда, Рэнди захотел опять посрамить критиков. And prove his doubters wrong again. 4 февраля 2006-го 42-летний Рэнди Кутюре заявил о возвращении. Он проиграл два раза подряд Чаку Лиделлу. Он проиграл 2 раза подряд Чаку Лиделлу, и он сказал, что не выполнил работу должным образом, и поэтому ушел. Я чувствовал тяжесть. Я не мог расслабиться и тренироваться, и выступать так, как я привык. После окончания карьеры Рэнди сфокусировался на личной жизни. Он путешествовал, проводил время с детьми и познакомился с Ким Колдерман на вечеринке в Лас-Вегасе. Как и Рэнди, Ким была после напряженных отношений. Я была одна в течение полугода.
Он был после развода. И мы так начали наш разговор. Рэнди и Ким поженились и переехали в новый дом в Лас-Вегасе. Рэнди нашел применение своему соревновательному духу. Я соревновался по грэпплингу с лучшими грэпплерами мира. Рэнди невероятно хорош в том, чтобы опровергать критиков. Он невероятно хорошо делает то, что его тело, возраст и разум не должны. Он прошел через сложности, через которые большинство людей бы не прошло. Он дает людям надежду. Он посетил американских солдатов в Ираке, и он путешествовал по миру, представляя ММА. Меня попросил один боксер-писатель рассказать о нашем спорте и объяснить ему, что мы не просто кучка торчков, которые бьют людей. Вместе с ростом спорта у него появилось больше работы, потому что он тот парень, которого вы хотите показать по телевизору. 3 марта 2007-го Рэнди вернулся из отставки, чтобы драться с действующим чемпионом UFC Тимом Сильвией, ростом 203 сантиметра и весом 116 килограмм. Сильвия был явным фаворитом. Несмотря на свой возраст и год простоя, Рэнди снова доказал свое прозвище, выиграв единогласным решением и забрав титул в тяжелом весе. Сегодня Рэнди получает уважение и восхищение бойцов и фанатов по всему миру. Его легендарный статус поменял спорт. Сейчас у него тренировочный центр в США и Канаде. Линия одежды. И он постоянно приглашен на мероприятия. Рэнди Кутюре больше, чем боец. Он целый бренд. Natural Couture и Extreme Couture – это бренд, который я создал. Фирма одежды развивается. Залы популяризируются. И все та же решимость, харизма и спортивная гордость, которые подняли Рэнди до высшего уровня ММА. Также вывели его на телеэкран. Продюсеры начали замечать его преимущества. Я был в 7 сценах. Начинал со спортивных ролей, где нужно драться и так далее. А сейчас играю драматичных персонажей. Многие фанаты одобрительно относятся к переходу из ММА в кино. Несмотря на то, что он превратился из Капитана Америки в Саргона в фильме «Царь Скорпионов 2». Вне клетки он также показал себя с лучшей стороны. Он всегда старается быть доступным. Тяжело, когда он всю жизнь проводил вне дома. Но в то же время его достижения и упорство, и трудолюбие – это большое вдохновление. Рэнди даже подружился со своим отцом. Мой папа объявился и ходит на все бои. И я думаю, он большой фанат меня и спорта в целом. Я был ближе к отцу за последние 5-6 лет, чем когда-либо. Дерется ли он с соперниками в собственном зале или с плохими парнями на телеэкране, Рэнди доказал, что может достичь всего, чего пожелает. Если Рэнди вернется в ММА, то, несомненно, будут критики, которых он многократно опровергал.